Asastunna. Akan народжес фолнер. Паскиац. Под. Пиза а пиза. Привет, друзья! В эфире название вашего канала, и сегодня у нас, как говорится, тема для разговора. Мы окунемся в мир самых невероятных правил, которые до сих пор действуют в разных уголках планеты. Представляете, где-то нельзя свистеть в воскресенье, а где-то носить носки с дырками. Как вам, например, закон о запрете на пробуждение медведя? А ведь за нарушение этих, на первый взгляд, абсурдных правил можно схлопотать настоящий штраф. Готовы посмеяться и удивиться? Тогда поехали. Итак, друзья, представьте себе идиллическую картину: маленький городок где-нибудь в американской глубинке. В воскресенье солнышко светит, птички поют, и тут раздается пронзительный свист. Казалось бы, что тут такого? Но свистит человек, радуется жизни. Но нет, друзья мои, в этом, с позволения сказать, законопослушном городке громко свистеть по воскресеньям строжайше запрещено. Видимо, местные власти решили, что тишина — золото, особенно в выходной день. Ну что ж, уважаем традиции. Но интересно, как это правило соблюдается на практике? Неужели по улицам ходят специальные патрули охотников за свистунами? А представьте, что будет, если кто-то не заметит запрещающий знак и осмелится нарушить священную воскресную тишину. Может быть, его заставят слушать проповедь на ускоренной перемотке? Или обяжут целый день ходить с берушами в ушах? В общем, друзья, если соберетесь в американскую глубинку, не забудьте уточнить местные законы. Мало ли что, переносимся на другой континент, друзья мои, и погружаемся в удивительный мир азиатских традиций. Представьте себе, вы турист, приехали познакомиться с древней культурой. А тут бац, закон, запрещающий носить носки с дырками. Да, вы не ослышались. В некоторых странах Азии этот предмет гардероба считается ни много ни мало символом неуважения и даже нарушения общественного порядка. И ладно бы речь шла о каких-то гигантских дырах, сквозь которые видны не только пальцы, но и часть стопы. Но нет. Даже маленькая, едва заметная дырочка может стать причиной для штрафа или, страшно сказать, публичного порицания. Честно говоря, мне сложно представить, как это правило контролируется на практике. Неужели на улицах дежурят специальные носочные инспекторы с лупами? И что они делают с нарушителями? Отправляют на курсы штопки или обязывают носить носки наизнанку, чтобы дырки не было видно? В общем, друзья, если соберетесь в Азию, убедитесь, что ваши носки в идеальном состоянии. Береженого, как говорится, и дырявый носок не испортят. А сейчас, друзья, мы с вами отправимся в суровые северные края, где живут не только смелые люди, но и не менее смелые законы. Представьте себе, вы гуляете по лесу, наслаждаетесь свежим воздухом и вдруг видите его, грозного хозяина тайги, спящего крепким сном. И тут у вас возникает соблазн подойти поближе, сфотографировать этого милашку или еще хуже — разбудить его и предложить сделать селфи. Но не спешите, друзья. В некоторых северных странах существует закон, запрещающий будить спящего медведя. И это, поверьте, не ради красного словца. Дело в том, что сонный медведь — это бомба замедленного действия. Разбудите его, и он может воспринять вас как угрозу и повести себя, скажем так, не очень дружелюбно. Поэтому, если вы встретите спящего медведя, лучше всего обойдите его стороной, и фотографии будут цели и нерва. А как вам кажется, как этот закон контролируется? Неужели в лесах установлены скрытые камеры и микрофоны, которые фиксируют каждый шорох? Или же существуют специальные медвежьи патрули, которые следят за тем, чтобы никто не нарушал покой косолапых? В общем, друзья, если соберетесь в лес, помните, будить медведя строго запрещено. И это не просто закон, а забота о вашей безопасности. Друзья мои, переносимся в Германию, страну, известную своей любовью к порядку и, конечно же, к пиву. И вот представьте себе, вы сидите в уютном немецком баре, заказываете кружечку свежего пенного. И тут, внимание, бармен достает линейку и начинает тщательно измерять высоту пивной шапки. Не удивляйтесь, друзья, это не приступ педантизма, а строгое соблюдение закона. В Германии существует закон, который регламентирует количество пены в кружке пива. Если пена превышает допустимую норму, бармен может получить штраф. А все потому, что немцы народ практичный и не любят переплачивать за воздух. Кстати, а вы знаете, что существуют специальные приборы для измерения пивной пены? Называются они пенные компараторы. Представляете, какая ответственная работа у этих пивных контролеров. Целыми днями ходить по барам и проверять, не обманывают ли нас с вами с пеной. В общем, друзья, если соберетесь в Германию пить пиво, не удивляйтесь, если увидите бармена с линейкой в руках. Это
не он такой странный. Это закон такой. Ну и напоследок, друзья, вернемся в Европу и поговорим о братьях наших меньших, а именно о собаках. Представьте себе, вы спокойно спите в своей кровати, видите сладкие сны. И тут гав, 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 раздается пронзительный лай за окном. Знакомая ситуация. Думаю, многие сталкивались с этой проблемой. Но знаете ли вы, что во многих городах Европы существуют законы, запрещающие собакам лаять после определенного времени? Да-да, вы не ослышались. После 11 вечера тишина в эфире. И это касается не только громких концертов и шумных вечеринок, но и наших четвероногих друзей. Конечно, с одной стороны это правильно. Люди должны отдыхать, а не слушать собачьи арии под окном. Но как быть с самими собаками? Как объяснить им, что после 11 вечера нужно вести себя тише воды, ниже травы? Может быть, существуют специальные методы дрессировки или даже устройства, которые помогают контролировать лай, например, ошейник с функцией ночного режима, который автоматически включается в 11 вечера и превращает любой лай в тихий писк. В общем, друзья, если вы владелец собаки и живете в Европе, не забудьте ознакомиться с местными законами, а то вдруг ваш питомец окажется нарушителем общественного порядка. Ну что, друзья, убедились, что наш мир – место весьма неординарно? Кто бы мог подумать, что за свист в воскресенье или дырку в носке можно и штраф получить. А как вам закон о запрете на пробуждение медведя? Лично я бы рисковать не стал. В общем, путешествуя по миру, будьте внимательны и не забывайте знакомиться с местными традициями и законами, какими бы странными они вам ни казались. А то вдруг окажется, что вы уже давно нарушаете какой-нибудь важный пункт местного кодекса. Берегите себя и своих питомцев, не свистите по воскресеньям и пейте пиво с правильной пеной. До новых встреч! Привет, друзья! Сегодня мы ныряем с головой в удивительный и странный мир законов и традиций со всего света. Мы поговорим о таких правилах, от которых вы будете чесать голову и говорить: «Да ладно, вы серьезно?» Например, знаете ли вы, что в некоторых штатах США сбор дождевой воды на самом деле незаконен? Вада, вы не ослышались. А небо может лить как из ведра, но, боже, упаси вас попытаться собрать хоть капельку для своих петуний. Сразу возникает вопрос, а если она соберется в лужу, к ней тоже нельзя прикасаться? Пристегните ремни, потому что сегодня мы превращаемся в настоящих юристов и будем исследовать эти совершенно невероятные обычаи. Итак, давайте поговорим об осадках, ребята. В некоторых штатах, в основном к западу от Миссисипи, где вода ценнее хорошего лака для волос в ураган, сбор дождевой воды строго запрещен. Почему, спросите вы? Оказывается, права на воду – это запутанная паутина, друзья мои. Паутина, сплетенная из засухи, юридических прецедентов и, вероятно, какого-то лоббирования со стороны большой бутилированной воды. Видимо, в этих штатах каждая капля дождя уже кому-то принадлежит, уже распределена между реками, водоносными горизонтами или чьим-то бассейном в форме ковбойской шляпы. Вы можете подумать, но это же всего лишь небольшая бочка для моих чемпионских кабачков. И на это я скажу: удача вам объяснять это водной полиции. Когда они постучат в вашу дверь, вероятно, в этих маленьких шляпах, как у Макибиара. Я не знаю, носят ли они их на самом деле, но так смешнее представлять. Аргумент заключается в том, что сбор дождевой воды может повлиять на запасы воды, особенно в засушливых регионах. Они беспокоятся, что если все начнут запасать дождевую воду, это может истощить уровень грунтовых вод и оставить потребителей ниже по течению низ, чем. Речь идет о водной безопасности, сохранении ресурсов и, возможно, обеспечении выживания человечества. Ну или знаете о том, чтобы поддерживать поле для гольфа зелеными. Но погодите, потому что дальше становится еще запутаннее. В некоторых из этих штатов вы можете собирать дождевую воду, но только если у вас есть разрешение. Это как записка от мамы для слез матушки природы. А правила получения этих разрешений, скажем так, они не совсем написаны на обратной стороне салфетки. Мы говорим о страницах и страницах юридических терминов, скоростях потока и стандартах качества воды. Этого достаточно, чтобы ваша голова закружилась быстрее флюгера в ураган. Я не говорю, правильно эти законы или нет, но я скажу: вот что в мире, где мы сталкиваемся с растущим дефицитом воды,
Возможно, самое время переосмыслить то, как мы управляем этим драгоценным ресурсом. И если это означает позволить людям собирать немного дождевой воды для полива своих огородов, что ж, возможно, это не так уж и плохо. Только не говорите водной полиции, что я это сказал. Хорошо. Давайте прыгнем в самолет и отправимся в Мингапур, страну, известную своей чистотой, эффективностью и, по-видимому, глубоко укоренившимся страхом перед несанкционированным использованием USB-кабелей. Да, друзья, в Сингапуре подключить свой разряженный телефон к чужому зарядному устройству без их явного согласия это нельзя. Большое, жирное, юридическое нельзя. Вы можете подумать, кто в здравом уме будет арестовывать кого-то за то, что он позаимствовал немного энергии. И на это я скажу. Вы знакомы с Сингапуром? Это страна, где жевательная резинка может привести к огромному штрафу, а мусорить это практически смертный грех. Так что да, они серьезно относятся к своим правилам. Официальная причина этого закона – предотвращение распространения вредоносных программ и защита интеллектуальной собственности. Видимо, некоторые недобросовестные личности могут замаскировать вредоносное ПВ под безобидное зарядное устройство для телефона, просто ожидая, когда ничего не подозревающая жертва подключится и выпустит на волю цифровой хаос. Это как троянский конь. Но вместо деревянного коня это пластиковый зарядный блок, а вместо греческих солдат куча противного компьютерного кода. Но давайте будем реалистами, ребята. Ранцы быть взломанным через общественную зарядную станцию примерно такие же, как найти единорога, едущего на сегвее по Юрчер-Соут. Это не невозможно, но очень маловероятно. Так почему же такой драконовский закон? Что ж, некоторые предполагают, что это скорее контроль, чем кибербезопасность. Сингапур — это порядок и эффективность, а несанкционированное использование кабелей, вероятно, попадает в категорию недисциплинированного поведения в их книге. Это как? У нас есть специальные зарядные станции не просто так. Люди, придерживайтесь плана. Глава 3. Уда. Великолепная еда. Если только это не вторник. Теперь давайте поговорим о любимой теме всех еде. В частности, о странном и чудесном мире пищевых обычаев и традиций, потому что оказывается, что мы едим, когда мы едим и как мы едим, может стать минным полем культурных промахов, если вы не будете осторожны. Возьмем, к примеру, концепцию пищевых табу. У всех нас есть свои личные пищевые антипатии. Я, например, терпеть не могу кинзу, на вкус как мыло с предательством. Но в некоторых культурах определенные продукты питания полностью запрещены не из-за личных предпочтений, а из-за глубоко укоренившихся верований и традиций. В некоторых частях мира, например, употребление в пищу определенных животных строго запрещено, коровы священны в индуизме, свиней избегают в исламе и иудаизме, а в некоторых культурах коренных народов считается табу есть животное, которое представляет дух вашего клана. Кроме того, существуют ритуалы, связанные с едой, которые могут показаться совершенно странными для посторонних. В одних культурах считается грубым съедать все на тарелке, в то время как в других – неуважением оставлять даже одно зернышко риса. И давайте не будем забывать о странном и чудесном мире гастрономических фестивалей. От бросания помидоров в Испании до катания сыра в Англии люди по всему миру придумали поистине креативные способы празднования своего кулинарного наследия. Мир — это странное и чудесное место, полное обычаев и традиций, которые могут показаться совершенно безумными для постороннего. Но будь то страх перед несанкционированными USB-кабелями или благоговение перед хорошей каплей дождя, эти правила предлагают увлекательный взгляд на ценности верования и, будем честны, иногда совершенно произвольные прихоти различных культур. Так что в следующий раз, когда у вас возникнет соблазн осудить чьи-то обычаи, просто помните, по крайней мере, вас не арестуют за то, что вы позаимствовали зарядное устройство для телефона. А на этой ноте я пойду строить подземный бункер для хранения моей незаконной дождевой воды. Не говорите водной полиции. Полиция! Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале с названием канала, и сегодня мы с вами отправимся в увлекательное, а главное, очень странное путешествие. Мы узнали о самых необычных правилах в разных странах. Представьте себе, мир полон неожиданностей, и порой то, что кажется нам совершенно нормальным, в другом уголке планеты считается верхом неприличия или вовсе противозаконно. Но какие из них кажутся вам самыми странными? Поделитесь своими мыслями. Может быть, у вас есть истории о странных правилах в вашем городе или стране. Давайте обсудим. Ведь мир — это огромная книга,
И тот, кто не путешествует, читает только одну страницу. Итак, приготовьтесь удивляться, смеяться и, возможно, даже немного возмущаться, потому что мы начинаем. Первая остановка. Вингапур, город будущего, где чистота и порядок возведены в абсолют. Но знаете ли вы, что в этой стране действует строжайший запрет на жевательную резинку? Да, вы не ослышались. Сингапурские власти всерьез озабочены чистотой своих улиц, и жвачка, по их мнению, главный враг порядка. Представляете, какой ужас! Наступить на прилипшую к ботинку жвачку – кошмар. Поэтому, если соберетесь в Сингапур, запаситесь мятными конфетками, а жвачку оставьте дома. Следующая остановка. Греция, колыбель цивилизации, родина демократии и запреты на высокие каблуки. Да-да, вы не ослышались. Власти Греции, оберегая свои древние памятники, ввели запрет на ношение высоких каблуков в исторических местах. И знаете, это вполне логично, ведь хрупкие мозаики и многовековые плиты не выдержат натиска модниц на шпильках. Так что, отправляясь любоваться Парфеноном, не забудьте переобуться в удобную обувь. Ваши ножки скажут вам спасибо, а древние руины останутся целы. А мы перемещаемся во Францию, страну любви, романтики и запрета на поцелуи на вокзалах. Да, даже в стране, где любовь витает в воздухе, есть свои ограничения. Французские власти решили, что прощальные поцелуи на перроне – это, конечно, трогательно, но не практично. Ведь из-за парочек, которые никак не могут оторваться друг от друга, задерживаются поезда. Так что, если соберетесь прощаться на вокзале во Франции, ограничитесь воздушным поцелуем. Чаптер 4. А теперь мы в Италии, в сказочной Венеции, в городе каналов, вондал и голодных голубей. Да, вы не ослышались. В Венеции действует запрет на кормление голубей. Кажется странным. Но на самом деле все логично. Эти милые, на первый взгляд, птички — настоящая угроза для архитектурных памятников. Их помет портит фасады зданий. И власти Венеции решили бороться с этим радикально. Чаптер 5. И, наконец, мы прибываем в Великобританию, страну традиций, чопорности и запрета на смерть в парламенте. Зада, вы не ослышались. Согласно старинному закону, умирать в здании парламента Великобритании строго запрещено. Почему? Потому что здание парламента считается собственностью короны, а смерть на территории королевских владений дает право на государственные похороны. Представляете, какой хаос начнется, если все начнут пользоваться этой лазейкой? Вот такие вот необычные правила существуют в мире. Кто знает, может и у нас где. То есть что-то подобное. Поделитесь своими историями в комментариях. Надеюсь, вам понравилось это путешествие по миру странных законов. Мир полон удивительных открытий. И порой то, что кажется нам странным, на самом деле имеет вполне логичное объяснение. До новых встреч на канале. Название канала. Подписывайтесь, ставьте лайки и не бойтесь путешествовать, даже если это путешествие по миру странных правил. А на этой ноте я пойду строить подземный бункер для хранения моей незаконной дождевой воды. Не говорите водной полиции. Полиции